Не пора, окрім того, що спекотна, а в цьому році особливо, та ще й гаряче на відпочинок. Якщо раптом так сталося, що ваша довгоочікувана відпустка відміняється, не варто сумувати, залишаючись у великому місці. Ні, то таких щопасов не можна знайти плюси. Раз изменить эту ситуацию, если изменить ситуацию, то нельзя, соответственно, нужно как-то выходить, вырабатывать какую-то стратегию поведения. Это вот главное желание, и отдых можно найти абсолютно везде, не обязательно, что есть возможности или нет, и поэтому, опять-таки, настрой, состояние души. О, точно цель, голубное божание. А жителька только у столицы разваг на будет ли смак и гаманей. Здесь, наверное, очень много развлечений. Так что вы, людина активна, вам и энергийные развахи. почему можно с катанием на велосипеде. Велосипед на прокат стоит 40 гривен час. броши вам потрібно залишити в завдаток будь-який документ. Що касається блашено, да класно, це круто, тому що люди можуть дозволити. позволити. Що касається водних мотоциклів, ні кожен може сяда позволі. Щодо гідроциклів, то таке задоволення коштуватиме 1100 сто гривень за годину. А за хвилинку 30 гривень та кататися можна мінімум 5 хвилин, що віддається вам у 150 гривень. До речі, в одному з історичних парків є розваги двадцяти. более 70 активностей и видов спорта. Здесь любой человек с любыми физическими возможностями и финансовыми возможностями может найти что-то для себя. Тут вы можете отпочить и душе, и тела. Есть там, байдарки, катамараны, Квадроцикли работают секции паркура, баркаута. Аренда катамарана чи байдарки вам ожидається. Орієнтуватися 40 гривень час. Квадроцикли в середньому 300 гривень по часам. А ще ви можете спробувати свої сили в унікальному виді спорту як виборгін. В зависимості от дня, ніділі времени суток, середня стоїмость порядка 100-150 гривень по часах. На перший погляд, задоволення не для всіх, але нас переконують, що оболодіти ту мистецтво може кожен. Там 100% едут все. Возрастной центр от 3 до 70 лет. Если же у вас интересный более спокойный отдых, можете играть в гольф, или помолиться в такой видовосновательной школе. В Киеве очень летом особенно очень красиво. Много посвятает, много растительности всякой. Прогулки на катерах и в среднем где-то порядка 20 гривен в минуту. Можно организовать такую же прогулку, но уже на корабли. С его борта открывается прогулочный что на Час прогулки – это обзор панорамы города Киева вниз по Днепру до моста Патона и обратно. Стоимость 50 гривен. Есть также прогулка на Киевское море со шлюзованием. Это три часа прогулочки. Стоимость 150 гривен. Также есть у нас увлекательная прогулка на остров с высадкой. Стоимость 200 гривен. В эту стоимость также входит порция шашлыка, картошка, салат. А для романтики, две прогулянки, вечер идет длительность Ее длительность 2,5 часа. Стоимость 200 гривен, это без ужина и 300 гривен с ужином. На салончиках с этим отпочинком завещают честную полицию.